Гречка, горвалосая, конхенд, Дарт Вейдер. На Фонданской дороге 3 открыли музей избирательного трэша. По замыслу авторов, проект должен помочь изменить культуру избирательного процесса. Мы собрали эти экспонаты для того, чтобы сфокусировать увагу наших відвідувачів перед выборами на таких ганебных явищах в украинской политике, которые подрывают довіру до выборов, для того, чтобы научить их распознавать підкуп. Підкуп может быть легальный через благодійні фонды, через субвенции, через піар на бюджетных коштах и, власне, через подарунки. Це дійсно справжня банка, яка роздавалася, і всі колеги, я думаю, що пам'ятають цей, цей треш, який відбувався тоді в школах. Окрім того, що це є однією з можливих форм підкупу, конкретно коли роздаються продукти дітям, особливо в школах, вони фактично є там незахищеними, бо діти, наприклад, можуть не знати про те, що в них є алергія. Всего здесь представлены более 100 экспонатов из разных регионов Украины. 90 реальные атрибуты с местных и парламентских выборов. Их собирали с 2019 года. Посещение музея бесплатно. Он будет работать месяц по будням с 10 до 18. Желающие также могут принести сюда и свои экспонаты.